день всем. Я сегодня на даче был. Еду вот в город сейчас с дачного поселка. Что скрипит будка, что-то гремит, не пойму. Русская машина. Что-то там свистит внизу, не пойму, где там что подгребливает, скрип какой-то стоит. Я в шоке, блин. Russian техника, но едет. В руле что-то бьет. Надо тут рулевой карданчик поменять, верхний. А он другой вообще, там другая плоскость какая-то, я посмотрел. Хотя кричали, что внизу на рейке, что вверху, они одинаковые. Не одинаковые, может крестовина одинаковая, согласен. А сам кардан нет, потому что там какая-то плоскость, и вот на эту плоскость он садится. Он что-то гремит, не пойму. Что-то скрипит, какая-то колодка может быть. Или будка. Постоянно что-нибудь нужно делать, смазывать. Русская машина. Ничего не скажешь. Зато я на даче сегодня выспался. Я проснулся часов в 10. Вообще спал как убитый. Вчера в грузовом такси катался. Ночью. Последний заказ был уже ночью. Я в шоке был. Заказ стоил 1700 рублей. Я был, если честно, ошарашен такой ценой. И перевезти вещи. Они говорят, а мы не могли вообще заказать машину. Мы уже сидим час у подъезда. Машина не заказывается. И цена заоблачная. Я говорю, ну конечно. Время 11 часов. А вы вещи перевозите. За 500 рублей хотели. Короче, вот такие вот дела, ребят. Лето продолжается, но уже заканчивается. Но все равно жизнь продолжается. Слава богу за все. Вот еду. И так классно вообще. Отлично. Сегодня ветер какой-то. Ну, август, что уже? Мне август больше всего не нравится. Сухость какая-то уже. Такая уже как бы. А кому-то нравится наоборот. Вот, например, люди говорят в августе яблоки, груши. Ну да. С одной стороны, всему свое время. В августе все плоды созревают. Груши, яблоки. Вон у меня на даче груши. Классно. Вот такие вот дела, ребят. Надо. Сегодня, возможно, тоже выйду, не знаю, может не выйду, в грузовое такси посмотрю. Сейчас приеду.
заказа я сделал. Вот с ночным взять, с вечерним, с этим поздним. Получается 4 заказа. Так что вот такие вот дела. Люди строят что-то, какие-то дома. Я не знаю, дома капиталят здесь. Газ сюда никогда не подведут. А если и подведешь ты газ себе, он тебе обойдется как дом. Все, что говорят там, газ бесплатно тянут, подводят его. Ну не на дачный же участок тебе поведут его. Бесплатно кто-то его там подводит. Вообще я не верю в это. Но все равно люди что-то делают, строят. Как бы все нормально, все хорошо. Впереди какая-то едет. Что это за машина вообще, я не знаю. Машина, я даже не знаю, если честно. Какая-то, может быть, электрическая. Сейчас же эти электрические машины пошли. А может, китаёза какая. Ребятки, вот такие вот дела. Всем добра, ребят, едем. А то сейчас буду выезжать уже на такую дорогу, на основную скоро. Дача рядом. Она, считаю, у меня в черте города. Сейчас поеду в гараж, там видно будет. Может, положусь с пирожком чуть. Так что такие вот дела, ребят. Вот, выезжаем на мост, на дом, на Донской мост. И город уже вот он. Надо будет
кое-что сделать. Потом буду выставлять видео, ребят. Все, всем добра.